Для меня это первый раз как бы присутствовать на этом событии. And I'm more than excited to talk the last few weeks with a lot of top networkers, leaders from Asia. They are really interested to work together with Vic. Please say me again. Because I listen very bad. Okay, no problem. And I talked the last few weeks with a lot of network marketing leaders from Asia. They are really excited to hear more about Vic in Macau. Последние две недели я встречался с лидерами, да, в этой индустрии. Известные, да. And they see Vic as extreme exciting opportunity for the whole Asian area. И для меня это был большой опыт, да, получить как бы, опыт от этих лидеров. In the last few weeks, me and my partner Julian, we traveled across Asia. Я и мой брат, мы путешествовали по Азии. Партнеры. And we talked with, let's say, the top 10 network marketing leaders from Asia. Он встречает вот топ-10 сетевик в Азии. And what I can tell you is the people are really excited to know more about this company, and a lot of these people wants to join to expand the business in Asia. И эти люди были очень вдохновлены участием в этом нашем бизнесе. So they see also a big future with this company, and they're really looking forward to get to know Philippe, Jean-Marc, and a lot of people from Vic in Macau. И они видят большое будущее в этой компании. So I'd like to give my word to someone else. I think Philippe is a little. It should be enough about myself and what we did. And I don't know who's next. Maybe Julian can talk now. Я хочу дать, может быть, кому-нибудь другому слово, может быть, Филипп. Спасибо. Thank you very much, Andy. Very nice to see you. We will flying with Jean-Marc to Dubai, and I think tomorrow we will meet if you have time. Okay? I got time. No problem. Super. And now I would like to give the microphone to Franck Massé. Я хочу сейчас дать микрофон Franck Massé. Franck, tu prends le micro? Alors, si Franck n'arrive pas à prendre le micro, thank you very much, Andy. Franck, si tu n'arrives pas à prendre le micro, donc je vais donner le micro à Monsieur Toa qui va parler en anglais. Toa, prends le micro s'il te plaît. I will give now the possibility to talk. Я буду сейчас дам слов. Господин Тоа, это наш друг, лидер, очень крупный лидер. Он живет в Таити. Таити это другую стране в мире, и он будет с нами в Макао. On Brilliant, другие компании, очень высокого уровня. Je disais, toi, que tu habites à Tahiti et que tu viens de très loin pour venir développer la Chine. Tu peux parler en anglais, Alexandra va te traduire. Alexandra will translate. And now I want to give the word to he's from Tahiti. Microphone, règle micro. А это на прямой эфир, ребят. Вот такие дела. Tahiti, интернет не работает, а Tahiti, интернет не marche pas. We have problem with internet in Tahiti. Tahiti is very far from here. That's why we have problem with the internet. Давай, Тоа, давай. Okay. Si Toa n'arrive pas, if Toa cannot take the microphone, maybe we will ask to Rogers. Rogers, you hear me?
Окей. Toi, Роджерс. Я понимаю, что Энди вот понимает техник, другие проблемы. Hello, Роджерс, Франк. Кто-нибудь, возьмите микрофон. Роджерс. Окей, Роджерс. Oh, yeah. Hello, my friend. Very nice Hello, to see you. everybody. Well, yeah, good to see you too. Здравствуйте все, я очень рад вас здесь приветствовать. Финиш. Это уже хорошо. Julian, maybe you can help us. Maybe you can take the microphone, but I don't see you in the moderator. Julian, maybe you can come in the moderator and take the microphone. We have internet problem with Rogers. Дорогие друзья, добро пожаловать в международный процесс. О, Тоа, Таити вернулся. Роджерс, это как Формула-1, ребят. Прямой эфир. Вот у нас начинаем бизнес в Китае. Вот это трудно. И есть момент. Allô Philippe, tu m'entends? Oh, toi, my friend. Ok, on t'écoute. On Bon. t'écoute. Hello. Philippe, je peux faire parler en français, c'est possible? Allez, vas-y, parle en français. Я буду Hello, переводить. salut, bonsoir à tout le monde, bonjour plutôt à tout le monde, je suis très content Добрый d'être ici вечер dans cette salle avec всем. vous. Он говорит добрый вечер, потому что у него ночь там, 10 ночи. Tahiti. Это Tahiti. Now with us Toa, he is from Tahiti, but there now it's night. Нет, я на французский русский. Yes, it's nice here, my name is Toa, I'm very happy to be here with you in Ночь, this мой webinar. имя Тоа. Vas-y, on t'écoute. Oui, je disais, j'étais très content, je vous remercie tous de m'inviter sur ce webinaire, je suis très excité par le Я projet en очень рад, Asie. что меня пригласили, очень рад участвовать на этот вебинар. I'm very glad. Alors, oui, vas-y. Vas-y. Oui, pour ma part, alors j'ai fait du network pendant 7 ans déjà. J'ai fait mon А у plus grand меня succès a été опыт d'être на diamant dans высоком уровне Organogold. последние 7 лет в сетевой индустрии. Voilà, mon plus grand succès a été d'atteindre un rang de diamant dans une compagnie que vous connaissez peut-être. Mais bon, Мой- je suis très excité avec aujourd'hui d'être avec Vic et Laisse-moi de travailler traduire, avec laisse-moi traduire. en Asie. Мой самый большой успех, я получил один известной компании, где я стал бриллиант. И я очень возбужден, вот начинаю сейчас работать с вами. Oui, et bon, on a travaillé pas mal depuis Chypre. Hein. Merci également pour nous avoir invités. Je remercie Arkady Sharov également pour le. Спасибо, Аркадий Шаров, что меня пригласил в Кипр, что я с вами встретили. Et nous avons travaillé donc ces dernières semaines sur l'Asie et on a pas mal de personnes, des leaders très intéressés pour développer l'Asie avec nous. Donc c'est un bon challenge pour nous. Последние недели мы сделали огромную работу, что для азиатский рынок крупная команда, а мы все собираемся и сейчас идем туда. Voilà, et je suis très content, très excité de pouvoir faire partie de cette aventure Vic en Asie. Я очень возбужден быть частью этой команды в Азии. Je te remercie Philippe, Jean-Marc, Adèle, Franck de m'avoir Я fait хочу connaître cette поблагодарить opportunité. Jean-Marc, Adèle, Philippe, Franck Massé, les leaders. De m'avoir fait connaître cette opportunité, Philippe, qui à mon sens va prendre toute l'Asie. Donc voilà, on est très excités, on se voit très bientôt. Собрать все Азии. Спасибо, ребят. Merci à toi. Merci toi. À bientôt. À bientôt, mon grand. Hein? Ciao, belle. Franck, tu as récupéré le micro, c'est bon? Tu peux faire une tentative? Rogers, maybe you can try. Or Julian?
Hey, yeah, Julian? I have just been with Куда меня Andy слышно, да? Все нормально? in, Франк Массе. we have been У нас interviewing почти some сейчас 9:30 people. утра. Франк. Rogers. Maybe Rogers? Or Hello. maybe Julian. Julian is the most important person because it's Chinese person. And we go now in China. This is a key person in Asia. Я говорил, что есть еще Джулиан, который я не могу видеть сейчас как модератор. Я очень хотел, что он с вами поговорит, потому что он из Китая, это наш ключевой человек в Китае, который нам познакомил. Спасибо большое. Энди нам познакомил с ним. Thank you, Andy, that you organized a meeting with us, with Julian, and present us, Julian, very big leaders. Okay, if we have technical problem, maybe, okay, Rogers, okay. Where are you now, Rogers? I am in Malaysia. Can you hear me? Yes, Rogers сейчас в Малайзии. Какой город? Each city. Malaysia, Kuala Lumpur. Okay, Rogers сейчас находится в Куала-Лумпур, Малайзия. We listen you, Rogers. Hey, excellent. It's great to be talking to all the people. We are really excited about it. I've just spent some time with Andy and Julian. Я очень рад поговорить со всеми участниками сегодня. Работать с Энди и Джулиан. С Энди и с Джулианом. And we have some really top-line people coming to the house. У нас сейчас реально самый крупный лидер в нашем рукам, Азия. Yeah, and we're excited about meeting you all in Macau, meeting Philippe and Jean-Marc and everybody else, and Andy and Julian. We're going to have a great function in Macau. Мы очень вдохновлены, что мы будем встречать Жан-Марка, мы будем встречать Филиппа и вся команда Энди, Джулиан и на Макао ближайшие дни. Everybody is, all the leaders that we've been talking to are very excited about the prospect of WIC Asia. Все под вдохновление, все люди, они ждут без терпения WIC Holding Asia. Asia. So we will have a great time in Macau, and we look forward to seeing you all sometime in the future in Cyprus or somewhere else. Я очень жду без терпения, что мы с вами снова встречаем или в Макао, или куда-нибудь в Азии, или в мире. See you all in Macau. Bye-bye now. Thank you, Rogers. Thank you a lot. Спасибо большое, Rogers. Okay. Allô? Oui. Attendez, un instant. Je suis en conférence. Est-ce que je peux vous rappeler? Je suis en plein webinaire, là. Rappelez-moi, je suis en plein webinaire, je ne peux pas parler. Я прошу прощения, у меня был звонок, и вот я сейчас с вами снова. Franck, tu as toujours des problèmes de connexion à Paris? Franck, у тебя как с интернетом там в Париже? Идет? Ой, I just see Julian. Julian, maybe you can take the microphone. We will very happy to hear you. Я только что вижу Джулиан, я очень хотел, что он берет микрофон, очень хочет слушать Джулиана. Это наш ключевой человек там в Китае. Julian, maybe you can take the microphone.
What's about the process? You can take the microphone, Julian? Okay, great. I just see. Okay, maybe you can say something. You heard me, Julian? Хочу говорить, что все люди, которые вы слышали сегодня утром, у них есть... Julian, есть проблем с микрофоном. Julian, yes? Ага. Мы будем ждать немножко Julian. Julian, maybe we were waiting a little bit. If you cannot talk, okay. Where are you, Julian? Now you are in Hong Kong, right? Я думаю, что Джулиан видел флаг, сейчас находит в Китае, вот видит флаг, вот красный. Вот. О, Джулиан! Nice to see you. Nice to see you, my friend. Maybe you can talk. Hello, Julian. Окей. Окей, я вижу, что у нас Франк, Париж. Париж. En avant Paris. Francky. Vas-y, Francky. Добрый день всем. Allez, je te traduis, vas-y, lance. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Est-ce que vous m'entendez tous bien? Добрый день всем, я надеюсь, что вы меня слышите, я сейчас в Париже. Je suis à Paris aujourd'hui et quand je me penche à la fenêtre, je vois la Tour Eiffel, donc c'est quand même un endroit assez privilégié. Я сейчас в Париже, когда я смотрю через окна, я вижу Эйфелеву башню. Это очень привилегия. J'ai envie de vous expliquer en 2 minutes pourquoi il y a des gens qui aujourd'hui se trouvent devant la Tour Eiffel et demain se trouveront à Macao et à Hong Kong. Я хочу вам объяснить, по какому причине есть люди, которые сегодня перед Эйфелевой башней будут завтра в Макао. Premièrement parce que, et je voudrais vous adresser toutes mes félicitations pour ça, vous avez une très belle compagnie et vous avez fait un travail remarquable pendant ces 5 dernières années. Я хочу вас поздравлять, потому что у вас есть потрясающая компания, и я очень хочу быть частью в этот процесс. Et pour ça, félicitations à vous et félicitations à tous vos leaders. Я хочу поздравлять каждый из вас и все ваши лидеры за этот Et cette compagnie, je l'ai découvert il y a même pas 1 mois et demi, 2 mois. Полтора месяца назад я открыл для себя компанию. У меня уже был бизнес свой. У меня был свой групп, свой сети куда-нибудь в мире. Et ma femme est dans le business traditionnel. Elle a eu plus de 15 compagnies dans le business traditionnel en France. Моя жена занимает традиционный бизнес, она хозяин около 15 Et on a pris des décisions radicales par rapport à un projet que vous connaissez, qui est le projet Vicasia. Мы приняли очень кардинальное решение, касается проекта бизнес. Alors pourquoi il y a des gens, pourquoi aujourd'hui on est devant la Tour Eiffel et on va laisser notre appartement, on va le fermer et on va prendre un avion et on va s'installer à Macao et à Hong Kong? По какому причине мы сейчас закроем ключ нашей квартиры перед Эйфелевой башней, берем самолет, летим в Макао и будем там жить. La première chose, c'est qu'on fait pour des gens, parce qu'il y a des gens, parce qu'il y a certaines personnes. Потому что, в первую очередь, мы это сделали, потому что там есть люди. Ces premières personnes, c'est Jean-Marc Kolayani et Adel Gros, que je connais depuis 20 ans maintenant. В первую очередь, это Jean-Marc Kolayani et Adel Gros, которые я знаю уже много-много лет. Ils ont toujours été là dans les bons et les mauvais moments pour moi. Они всегда были рядом со мной в хорошие и менее хорошие моменты. Ces gens-là, depuis 20 ans maintenant, on fait du network marketing ensemble.
Уже, ну, последние 20 лет мы J'ai вместе fait dans снимаем différents сетевую индустрию. continents. J'ai monté des Нескольких континентов. organisations au Brésil pendant 3 ans, au Portugal, en Italie. Я создал организацию в Бразилии Sur в différents течение 3 continents et dans года. différents pays. Разные Et континенты, j'ai, разные la страны. plupart du temps, je suis revenu depuis maintenant plusieurs années à suivre des gens comme Jean-Marc Colaiani et Adel Sgro, que je remercie pour toutes les opportunités. В течение все эти годы я всегда был за Жан-Марк и Адель, и я Et их une autre personne que благодарю. j'ai grand plaisir à retrouver aujourd'hui, c'est Philippe. Еще один человек, который мне огромное удовольствие сегодня снова On a vécu de встречает, très это très Филипп. belles émotions il y a plusieurs années en arrière ensemble. Назад мы жили вместе, On a много toujours été en сильных contact ces эмоций. dernières années pour se donner des nouvelles. Но мы были всегда на Et связи, j'ai grand постоянно. plaisir aujourd'hui à retrouver cette personne que j'apprécie beaucoup sur le plan humain et qui est un très grand leader que je reconnais énormément. И у меня огромное удовольствие снова встречать человека, который есть большие качества, человеческие качества Et и bien sûr, une personne профессиональные. que je connaissais Качество. moins bien, mais que j'ai retrouvé aussi, c'est Monsieur Arkady Sharov. А еще один человек, который, конечно, знали меньше, который, ну, я знал, и который мне огромное удовольствие встречать снова, это Аркадий, Que j'ai господин connu il y a une Аркадий Шаров. quinzaine d'années en arrière et qui était comme moi un distributeur sur le terrain en Russie. 15 лет назад мы были рядом, вдвоем, как Et j'avoue дистрибьютор. que je l'ai retrouvé dans une condition, on va dire, légèrement, nettement changée. Et j'ai retrouvé un homme d'affaires incroyable avec une vision fantastique. А я снова встретили его 15 лет спустя и был под впечатлением, потому что он стал бизнесменом. Voilà. Et la Бизнесмен première высокого raison de cette décision que ma femme et moi on a prise, c'est par rapport à ces gens, c'est par rapport à des gens qu'on a envie de suivre. И наше решение, первое причина, это решение, это потому Parce что que j'ai именно toujours эти suivi des люди. gens et pas des produits, pas des plans de marketing, mais des personnes. Я был за людей, не за продукты. Et la deuxième raison, Les c'est campagnes. que, à part le plan humain, ces gens-là, ils ont quand même toujours gagné de l'argent et toujours fait gagner de l'argent à des gens. Вторая причина, кроме человеческих факторов, эти люди, как ни крути, всегда зарабатывали большие Et деньги, ils ont créé достигали des большие millions деньги. et des milliards de dollars autour d'eux pendant des années et des années. Создали десятки, сотни миллионов, иногда миллиарды. Et la deuxième raison pour laquelle je prends cette décision, c'est parce que je ne pouvais pas passer à côté d'un marché comme l'Asie. А следующая причина, потому что я не могу представлять быть мимо и Et пропустить encore moins avec азиатский un рынок. concept comme le concept de Vic-Holding qui est complètement révolutionnaire. Тем более концепт как Big-Holding, который Alors je vais vous dire une chose, si moi j'avais la possibilité aujourd'hui, si je m'appelais Gulnara ou Evgeny et que j'avais la possibilité de mettre un ticket là-dessus, Если я был Гульнара или Евгений, у меня была возможность вкладывать je mettrais un тикет ticket над sur ma этим. tête directement. Я вкладываю тикет напрямую Et, в свою parce que moi голову. je vais m'installer là-bas. Dans 48 Я heures, буду je suis à там Macao. жить. Dans une semaine, je suis dans un nouvel appartement à Hong Kong. Через 48 часов я буду в Макао, и через 5 дней я буду в новой Et, квартире je в Гонконге. Je suis là-bas avec une Женой. équipe de leaders qui va nous suivre. Я иду туда с Il y командой a des gens лидеров, qui viennent которые de идут partout. за Il y a des gens нами. qui viennent d'Australie, de Tahiti, d'Europe, de Chine. Люди из Австралии, с Канада. Таити, Европы. Et on va commencer à Canada. travailler avec des leaders chinois et asiatiques. А мы будем начинать развивать рынок и Et работать on с s'installe là-bas, китайскими sur лидерами. place. On va travailler physiquement avec ces gens-là. Будем физично работать Alors с этими людьми. que j'ai envie de dire, Gulnara, s'il te plaît, prends-moi un ticket et si je pouvais moi investir sur ce business et sur ce concept, je le ferais. Я хочу спросить Гульнара, пожалуйста, купи, пожалуйста, для меня тикет на твое имя, потому что я пока не могу, что инвестировать на Parce qu'on va pas меня. là-bas en vacances.
Потому что туда Alors, je идет vous не souhaite отдыхать. une belle journée. Je vous souhaite bon succès. On va se revoir. On va travailler ensemble. Хорошего вам дня, хороший успех. Мы по-любому еще раз будем Bonjour встречаться. à toute la Спасибо, Russie. Франк. Merci, Пока, Франк. пока. Спасибо, привет всем, Россия. Пока-пока. Julian, I just see you, my friend. Where are you? I think in Hong Kong there is a problem with internet. There is no internet. There is no internet in Hong Kong. There's no problem with the internet. It's the Chinese web proxy server who blocks some. Julian, we see your name. I would like very want to see you and listen you. Unfortunately, right now it doesn't work. I will give some words to Jean-Marc for the training now. К сожалению, мы не смог видеть и слышать сейчас почему-то Джулиан. Я буду сейчас дам слов. Хотел сказать спасибо вам всем. Thank you very much, guys, for being on this webinar. Don't lose time. I know that you have many work now, and we prepare Macau. See you there, and thank you for help of this webinar. Merci, спасибо большое спасибо большое за поддержку этот вебинар. Очень приятно. Это только начало. Сейчас виколдинг это уже международный процесс. Сейчас дам слово мой друг итальяно веро, мой друг Jean-Marc Calagiani. Привет. Ok, bonjour à tous. Спасибо вам всем. Ok, je veux remercier toutes les personnes Pas qui... plus longtemps, je vais pisser un coup. Ok. Я сказал Jean-Marc ненадолго, точнее, Все. Ok, comme vous voyez, c'est la fête, mais c'est pas la foire. Ok, on s'éclate, ok. Bon, je veux remercier toutes les personnes qui sont intervenues, comme vous avez vu. Я хочу поблагодарить все людей, которые сегодня выступали, которые, мы слышали. C'est simplement une petite partie. Это немножко, это только маленький часть. On avait trop envie de vous partager ça. Мы очень хотели с вами делиться, что сейчас мы делим, с кем мы делимся. Comme vous êtes en train de remarquer, on est en train de préparer quelque chose de grand. Как вы понимаете, мы сейчас готовы что-нибудь масштаба. Et il est important que vous puissiez vibrer, vous puissiez... Это очень важно, что у вас будет возможность вибрировать. Parce qu'il y a quelque chose qui est en train de changer et probablement vous en êtes rendu compte. Потому что вы так понимаете, вы видите, вы знаете, что сейчас что-нибудь меняет. Vous êtes peut-être en train de vous rendre compte que c'est peut-être pas la même compagnie comme le premier jour où vous êtes entré. Вы понимаете, что сейчас это не совсем так же компания, которой вы подписали ваш контракт, может быть, когда вы подписали давно. C'était le point de départ, mais c'est pas le point d'arrivée. Это была точка начала, но это была не точка конце. Nous, on connaît pas le point d'arrivée. Мы не знаем точки конце. Parfois, on rentre dans un projet. Иногда мы входим в проект, мы читаем что-то интересное, on monte une équipe. мы создадим команду, Et ensemble, eh bien, on и rêve. вместе мы начинаем мечтать. Eh bien, nous aussi, on a le droit de rêver. А мы тоже, у нас есть прав Il n'y a мечтать. jamais un grand projet qui part pas avec un grand Никогда rêve. никакие великие проекты, Et aujourd'hui, on a не, recensé. quoi? Il n'y a jamais un grand projet qui part pas avec des rêves. Не бывает большая масштаба проекта, который не начинает через большая мечта. Et nous, on veut que vous rêvez aussi. А мы хотим, чтобы вы тоже мечтали. Hein, comme vous l'avez remarqué, on est en train de préparer une équipe, Как вы понимаете, мы сейчас готовы команда, comme au même titre que chacun d'entre vous. как каждый из вас. Comme j'ai dit la dernière fois, Как я prenez à сказал в construire прошлый votre раз, équipe. вы должны учиться создать вашу собственную команду. Aujourd'hui, il y a peut-être 1 millier de personnes dans cette web. Сегодня на этот вебинар есть несколько тысяч человек. Et minute après minute, Минут за минутой vous êtes en train de vous rendre compte qu'on вы est начинаете понимать, en train de préparer quelque chose. что мы сейчас готовы что-нибудь большое. Tout est en train de changer. Все меняет. Arcadie a pris des grandes décisions. Аркадий принял большие Et vous решения. êtes en train de vous en rendre compte. А вы сейчас это только что увидите. Aujourd'hui, Vicoldit, c'est pas seulement une petite compagnie en Russie. Виколдинг сегодня это не просто компания в России. C'est aussi un grand projet au niveau Это international. международный масштаб проект. Et c'est maintenant dans cet état d'esprit que vous devez développer votre Это с business. этим 100%. состоянием дух, что вы должны сейчас развивать ваш бизнес. Philippe et moi, on est dans ce projet parce qu'on veut ramener une valeur ajoutée. Мы с Филиппом в этом проекте, потому что мы хотели добавлять в этом проект наш наценка. On veut apporter quelque chose de grand avec Arcadie. Мы хотели
дам что-нибудь большое. On fait Помогает Аркадий. On ne fait pas des petits projets. Мы никогда не участвуем на маленький Là, проект. vous avez vu une petite partie de l'équipe. Вы видели только маленький часть команды. Mais l'équipe est très très grande. Et Но de plus команда en plus очень grande. большая, растет каждый день. Et là aussi, c'est que le point de départ, on arrive à Macao Опять, это тоже точка начала. Мы сейчас летим в Макао, et on va rencontrer des grands leaders. а мы будем встречать великих лидеров. Nous, on n'a pas peur de parler avec les leaders. Мы не боимся говорить с крупными лидерами. Nous, on va monter des gros projets avec ces gros leaders. Мы будем создать великий проект с этими людьми. Et on va le faire parce qu'on l'a déjà fait. А мы будем это сделать, потому что мы уже это сделали. Ça fait 20 ans qu'on a d'expérience, Philippe et moi. 20 лет, Филипп и я, у нас есть опыт. On n'a pas seulement une expérience professionnelle, Oui. on a une expérience aussi financière. Не только опыт профессиональный, но финансовый опыт. Et on vibre différemment У нас немножко другая вибрация. parce qu'on n'a pas peur. Потому что мы просто не боимся. Et c'est ce qu'on va vous enseigner. Это то, что мы будем вам передам, учить. On va vous enseigner à penser un peu plus grand. Мы будем учить вам, думаю, чуть побольше. N'ayez pas peur de penser grand. Не бойся видеть большая. Vous avez vu, tout le monde est là, tout le monde a des organisations partout. Вы видите, что все здесь, все медсети, организации везде. Nous, on a des organisations dans tout le monde entier. У нас тоже есть организация везде в мире. On a des leaders en Europe, on У a нас des есть leaders en лидеры в Amérique latine, Европе, Латинской Америке, on a des leaders en Russie. в России. Et avec une poignée de leaders, А с несколькими этих людей on s'en va en Asie. мы идем в Азию. On a des leaders qui dorment, qu'on peut réveiller à n'importe quel moment dans le monde entier. У нас есть лидер, который можно разбудить в любое время, любой точке в Et on мире. va les réveiller pour le projet А Vicodin. мы будем их разбудить с проект Викодин. Moi, je me demande ce que vous êtes en train de penser là. Я не знаю, что вы сейчас думаете, ребят. Je me demande, vous voyez que ça change, vous voyez qu'il y a Вы des chances qui видите, sont en что train de все changer. меняет, все меняет, Et c'est avec cet état d'esprit все растет. qu'il faut aller tous les jours, Это- voir les gens et penser grand, croître. С этим состоянием дух надо говорить с людьми, иметь всегда в голове процесс рост. Il y a beaucoup de choses qui vont améliorer le projet Vicodin à un niveau Много international. всего будет улучшать проект Викодин на уровне международном. Mais c'est pas seulement Vicodin en Asie, attention. Это не просто Викодин Азия, ребят. Ah, vous savez, c'est comme la Formule 1. Это как Формула-1. Ok, la Ferrari, elle gagne les grands prix Феррари, она победила большие, великие. pour améliorer la technologie et renforcer le groupe Ferrari. Когда Феррари победил на Формула-1 Гран-при, это помогает все Феррари улучшать их машин. Aujourd'hui, Vicodin va en piste en Asie Сегодня Викодин идет на трак в Азии, pour rendre cette machine plus forte что au эта niveau машина international. будет мощнее, международная. Alors, vous voyez, on vous a présenté quelques personnes ce matin Мы сегодня хотели вам чуть-чуть познакомить нескольких людей сегодня утром. dans des pays différents. В разных странах, il y en a qui dorment, il y en a qui se lèvent. Il y en a qui dorment et il y en a qui se lèvent Есть люди, которые встали, есть люди, которые идут спать. avec des cultures С différentes, разных культур, des langues différentes, язык отличает, avec tous un point commun. но у них все один и тот же общий Et цель. toutes les personnes qui sont dans cette salle ont le même point commun. И все люди в этом зале один и тот же цель. Celui de voir grand et de rêver et de ne pas avoir peur d'attaquer les gros projets. Цель видеть большая, не бойся атаковать великий проект. Arcadie a 35 ans. Аркадий 35 лет. Il y a la vie devant lui. Жизнь впереди. Il y a les rêves devant lui. Мечта впереди. Et aujourd'hui, c'est un grand président de compagnie. Сегодня это великий президент большой компании. Il a 35 ans et il pense comme un homme de 100 ans. А у него 35 лет, и он уже думает, как человек, который уже 100 лет. Tout ce qu'il veut faire, il l'a dans la tête. Все, что он хочет делать, у него есть в голове. Comme quand il a créé le projet Vicodin. Как он создал проект Викодин. Il l'avait dans sa tête. Все было в его в голове. Et step by step, il est en train de matérialiser. Этап на этап он это реализует. Alors, comme a dit Franck tout à l'heure, Как сказал Франк, il y en a qui suivent des compagnies, il y en a qui suivent des produits, есть люди, которые за компанию, кто-то идет за продукт, et il y en a qui suivent des hommes. и люди, которые за кого-то. Suivez cet homme, Идите за tous Аркадий. ensemble, Все вместе. ensemble, unis. Все вместе. Apprenez Единица. à être unis. Учиться быть Et единицей. vous allez voir qu'avec l'unité, on va faire А quelque вы chose будете понимать, что с этим философией мы будем что-то сделать, que probablement il y a des gens encore qui se sont pas rendus compte. что много людей пока до сих пор не поняли. Ça va faire du bruit. Это будет On шумно. peut pas faire quelque chose qui fait pas de bruit. Мы не сможем здесь что-то, которое не шумит. Quoi qu'on fasse, Все, что мы будем on делать, va faire un grand buzz. по-любому это будет шумный Quoi процесс. qu'on fasse, Что не мы les сделаем, gens entendront parler
parler de vous. Люди будут слушать про вас. Quoi qu'on fasse. Все, что мы будем Et делать. on va le faire tous А мы ensemble. будем делить и делить все вместе. Alors oui, nous on est là sur le terrain, on va aller. Да, мы сейчас на пол, мы идем, мы летаем. Mais tout le monde sera sur le terrain. Но все будут на пол. C'est pas une opportunité pour les Asiatiques, c'est une opportunité pour le groupe Это Vicolding. не возможность для азиатик, это возможность для Виколдинг. Vicolding, c'est pas une petite compagnie qui est née hier. Виколдинг это не маленькая компания, которая родилась вчера. Il y a déjà des grands leaders. Уже есть великие Il y a лидеры. déjà des gens qui ont démontré qu'avec Vicolding, Люди, on pouvait которые уже faire des gros доказали, chèques. что с Виколдинг можно зарабатывать огромный чек. Et ces gros leaders aujourd'hui vont devenir encore plus forts. Эти большие лидеры будут еще сильнее и мощнее. Parce que la Krugène est en train de s'élargir. Потому что окружение начинает расширить. Parce qu'on parle avec vos leaders. Потому что мы говорим с вашими Et vos лидерами. leaders parleront avec vous. А ваши лидеры будут говорить с Et вами. vous parlerez avec vos leaders. А вы говорите с вашими C'est une лидерами. réaction en chaîne qui va se faire Это naturellement. цепочка натурально, Qui va faire partir le plus petit à le faire arriver au plus которая grand. идет от самой маленькой до самой великой. Donc aujourd'hui, vous avez compris, il se passe quelque chose d'important. Сегодня что-то случится. Il faut que vous vous en souveniez. Вы должны всегда Vous voyez, вспоминать. aujourd'hui, les conférences, c'est plus les mêmes conférences qu'il y a un an, 2 ans, 3 Сегодня ans. это уже не такие вебинары, как год или 2 года назад. Ok, vous entendez des nouvelles voix. Вы видите новые люди, слушаете nouvelles новый голос, expériences. новый опыт. Mais je vous promets que vous Да, avez обещаю вам, vraiment, что vous avez un environnement phénoménal. у вас есть феноменальное окружение. On parle tous les jours avec vos leaders. Мы каждый день общаемся с вашими Et vos лидерами. leaders sentent ce phénomène et А ça ваши va лидеры знают, transmettre à они видят l'organisation. этот феномен, и они передам вам. Donc moi, je veux qu'aujourd'hui, vous pensiez grand, Я хочу, чтобы сегодня думаю, великая, большая, que vous sentez dans une compagnie qui va devenir grande. что вы чувствуете себя внутри компании, которая будет большая. Et puis de toute manière, vous savez, pour réaliser des rêves, А вы знаете, что реализовать мечта dans l'industrie du network в marketing, нашей индустрии, сетевой индустрии, eh bien, on peut le faire qu'avec des grands. можно это реализовать только с Il великих, n'y с a pas un больших. produit ou un plan de marketing qui Ни va vous один faire продукт, grandir. ни один маркетинг-план могут вам помогать расти. N'oubliez jamais, Не забыли c'est pas никогда. l'histoire d'un produit, Это не история продукта, c'est pas seulement l'histoire d'un plan de это не marketing, просто история маркетинг-план, mais c'est l'histoire des hommes. это история людей. Les hommes qui font les hommes. Людей, которые создают Les людей. leaders qui dupliquent les leaders. Лидер, который дуплицирует лидер. Des millionnaires qui dupliquent des millionnaires. Миллионер, который дуплицирует миллионер. Des continents après continents. Континент за континент. Mais ça démarre toujours avec une petite Все histoire. всегда начинает с один маленький история. Vous, vous êtes rentré dans un projet avec une petite histoire. Вы подписались проект, который был маленький истории, Et là, vous êtes en train de vous rendre compte. а сейчас вы Et on понимаете, le provoque. а мы это On провоцируем. le fait exprès. Мы специально, Parce que vous devez le sentir, le вы это ressentir. чувствуете, Vous почувствовать. devez le vibrer. Вы должны это вибрировать. Vous devez vibrer comme nous. Вы должны вибрировать, как мы. Alors c'est un peu comme il dit Philippe. Как говорит Филипп, Pourquoi, quand on est dans des rendez-vous, on arrive à attracter, on arrive à avoir une attraction sur les gens. по какому причине, когда вы на встрече тет-а-тет, вы смог притягать людей? Pas parce qu'on explique le plan de marketing de vous. le Не produit ou la потому, что compagnie. мы объясняем маркетинг-план лучше, чем вы или продукт. Parce que quand on parle avec une personne, il sent la Потому что vibration. когда мы с кем-то общаемся, он чувствует наши вибрации. Les gens, ils suivent toujours, ils laissent toujours un espace à ceux qui savent où ils vont. Люди всегда есть место свободное для людей, которые знают, куда они идут. Si vous savez où vous allez, Если вы знаете, куда вы идут, les gens, ils vous suivront. люди идут за вас. Si vous avez un environnement, Если у вас есть окружение, les gens, ils vous suivront. Ils vous люди suivront. идут за вас. Si vous faites partie d'une équipe Если вы участвуете в qui команде, appartient à une grande équipe, которая участвует в большой les команде, gens, ils vous suivront. люди идут за вас. Ne pensez pas qu'il faut être un professionnel de network Не marketing. надо думать, что вы должны быть профессионалом сетевой индустрии. Ne pensez pas qu'il faut prendre que des notes, que des notes, que des notes, Не думать, что надо только писать, писать. qui vous fera de vous un grand networker. Это не это вам будет помогать быть великим сетевым. Si vous voulez être un grand Если вы networker, хотите быть великим il сетевым, faut en avoir envie. вам нужно иметь Il желание. faut toujours suivre, voir et s'intéresser à ce qui se passe autour de vous dans votre Вам нужно environnement. видеть, заинтересовать и смотреть, что случится вокруг вас. Ne basez pas tous vos résultats pour le nombre de personnes avec qui vous Не parlez. базируйте ваши результаты только с людьми, с кем вы общаетесь. Ne basez pas vos résultats sur le nombre de résultats que vous avez. Не базируйте ваши уровни на количество результатов, которые у вас есть. Apprenez à vibrer fort. Учиться вибрировать
мощно, Et pour ça, il ne высоко. faut pas avoir peur. Не бойся. Parce que si vous avez peur d'être riche, si Если вы боитесь быть vous богатым, avez peur d'avoir du succès, если вы боитесь иметь успех, eh bien, vous ne deviendrez jamais riche et vous n'aurez jamais de succès. вы никогда не будете богаты, у вас никогда не будет Donc успеха. aujourd'hui, dans cette compagnie, il В этом existe des компании ingrédients существуют ингредиенты, qui fait qu'il va se passer quelque chose de différent. что будет случиться очень важные вещи. Mais ça, c'est parce que il va se passer quelque chose dans votre tête. Потому что будет что-то случиться в вашем голове. Ok? C'est dans la tête que ça se passe. Это всегда в голове все случится. C'est pas seulement sur le terrain. Это не только на пол. Ok? Tout ce que vous voulez, vous pouvez le réaliser. Все, что вы хотите, вы сможете Mais à реализовать, condition qu'il y a quelqu'un qui vous le dise. если кто-то вам это сказал. S'il y a quelqu'un qui vous dit chaque jour que ce que vous pouvez réaliser, vous pouvez le faire, Если каждый день кто-то вам скажет, что вы сможете сделать, вы сможете это сделать, alors vous allez commencer à y croire. вы будете начинать думать и верить на Tous это. les jours, les gens, ils vous disent que vous êtes un leader. Если каждый день люди говорят вам, что вы лидер, Eh bien, vous allez vous rappeler que vous êtes un leader. вы будете вспоминать каждый день, что вы лидер. Et rappelez-vous une chose. И вспоминай. Mais rappelez-vous une И chose. вспоминай Alors nous, хорошенько. on parle comme ça parce que probablement on a l'expérience. Мы так говорим, потому что, наверное, у нас есть опыт. Nous, on parle comme ça parce que probablement on connaît Мы l'histoire. говорим так, потому что мы знаем историю. Alors, au plus petit des distributeurs, Маленький дистрибьютор, rappelez-vous, запомнит, et пожалуйста, n'oubliez и jamais никогда не забудь, que vous êtes tous des diamants. что вы все бриллиант. Vous naissez des diamants. Вы рождаете бриллиант. Nous, on connaît l'être humain. Мы знаем человеческий Et on фактор. sait que n'importe А qui мы знаем, что любой est человек physiologiquement prêt pour être un diamant. физиологически готов быть бриллиант. Les gens, ils vont sur la Lune. Люди идут на Ils Луну. font des immeubles de 20 étages, 30 Они строят étages. билдинги 20-30 этажей. Ils restent 20 minutes sous l'eau. Они 20 минут под воду. Ok, pourquoi? Почему? Parce qu'ils s'entraînent. Потому что они Parce тренируют. qu'ils pensent. Потому что они думают. Parce qu'ils peuvent réaliser n'importe quoi. Потому что каждый может реализовать все, что он хочет. Vous êtes des diamants, Вы бриллиант. mais le problème, Проблема. c'est que vous ne le savez pas. Вы, может быть, это не знаете. Vous y croyez pas. Может быть, вы это не верите. Mais vous êtes né physiologiquement pour être un diamant. Вы физиологически родились, чтобы быть бриллиант. Sinon, on n'irait pas sur la Lune. Если бы не так, мы не летели на Луну. Ok, et c'est beaucoup plus facile de devenir un diamant, Это легче стать бриллиант, ok, que d'aller 20 minutes sous l'eau. чем быть 20 минут под водой. Ou de monter une tour Eiffel. Или строить Ou un не immeuble башню. de 130 étages. Или здание 130 этажей. C'est beaucoup plus facile. Это легче. Le succès, c'est comme l'échec. И успех это как... Comme tu peux construire ton échec, tu peux construire ton succès. Échec. Je connais même pas le mot échec, t'imagines? Ouais. Он говорит слов, которые я даже никогда Quand tu raboutes, je connais pas. Échec это когда ты проигрываешь, как называется? Есть успех и наоборот, как называется? Гульнара, помоги. C'est pas Да. grave. А? Как? C'est pas grave. Mais vous Поражение. pouvez. Есть победа, есть поражение. Поражение. Вы представляете, ребят? Mais bon, tu peux У pas меня traduire такое... ce que tu connaissais pas. Я не знаю, что такое это слова, потому что я не знаю, что такое, в общем, поражение. Вот. Акади, он попроще это говорит, это просто пиздец. Извините. Donc vous pouvez le construire. Вы Alors, много строить ваш успех. moi je vous dis ça. Акади говорит, успех пиздец. Успех пиздец. Moi je vous dis ça parce que nous on a l'information. Я вам говорю это, потому что у нас есть Vous savez, on информация. va se mettre d'accord sur une chose. Мы должны согласиться с одном. Définitivement d'accord. Nous Окончательно. on a des informations que vous ne savez pas. У нас есть информация, которой у вас нет. Nous on a des secrets qu'on va У vous faire нас découvrir. есть секрет, который вы будете скоро Nous узнать. on connaît les chemins les plus courts. Мы знаем самый короткий путь. Faut pas croire que tout ce qui se fait selon l'intuition. Вы не думаете на секунду, что все, что строите, это только интуитивный процесс. Il y a rien de grand qui se fait selon l'intuition. Ничего великий строит только на интуиции. Donc nous on a des informations. У нас есть On информация. va vous les donner. Мы будем Step by step. этап за On этап. va se voir à Chypre, on va se voir en Мы будем Russie, on va встречать se voir Кипр, dans Россию, quelques- любой точка мира. Et on va vous enseigner les secrets des secrets. И будем вам передам секрет и Sinon, секрет. c'est pas correct. И если не так, это C'est toujours некорректно. les mêmes qui gagnent de l'argent. Всегда один и тот же C'est зарабатывает деньги, toujours les mêmes qui font des grosses organisations. один и тот же строит большие Et организации. tout le monde se dit, bah alors pourquoi pas А все moi, думают, а pourquoi pas почему, moi, а почему не я? Eh bien, c'est peut-être parce que tu le veux pas. Потому что, может быть, ты не хочешь. C'est peut-être parce que tu crois pas. Может быть, потому что не веришь. C'est peut-être parce que t'as pas envie. Может быть, потому что нет Mais желания. on peut pas passer à côté de quelque chose comme ça. Но нельзя пропускать такой Он peut момент. pas, он peut Нельзя, pas. нельзя, просто On нельзя. peut pas croire qu'il y a
qu'il y a que le business traditionnel qui va régler les problèmes de notre vie. Нельзя верить, что только традиционный бизнес будет регулировать проблемы нашей жизни. Network marketing, Сетевая индустрия c'est une philosophie. – это философия, C'est un état d'être. это состояние духа, C'est un style de vie. это лайфстайл, это Et стиль c'est le жизни. meilleur style de vie qu'on peut Это avoir. самый лучший стиль жизни, который могут мечтать Il y a человек. peu d'entrepreneurs qui vivent comme nous. Мало предпринимателей живет как Ce нас. soir, on va à Dubaï. Сегодня вечером мы с Жан-Марк летим в On va Дубай. passer 2 jours à Dubaï. 2 дня в Дубае. Et Будем ça fait 20 ans qu'on va à Dubaï. тратить деньги, ребят, шопиться. Après, on va aller à Hong Kong. Потом Гонконг. Après, je vais aller à Marbella faire les vacances. Потом Марбелла, Et отдыхай. après, c'est le style de vie. Это стиль жизни. Vous devez avoir envie de changer votre style de Вы vie. должны иметь желание менять ваш стиль Vous жизни. devez penser grand. Вы должны думать велико. Ou sinon, vous allez souffrir. Если не так, вы будете Vous allez страдать. avoir les résultats. У вас будут Parce que результаты. les résultats, il y en a toujours. Потому что результат всегда Mais есть. ça va être long. Но это будет долго. Ne vous habituez pas à être pauvre. Не привыкай быть Ne беднее. vous habituez pas à rester sans argent. Не привыкай быть без Ne денег. vous habituez pas à rester sans organisation. Не надо привыкай быть без группы. C'est une mauvaise habitude. Это плохая привычка. Parce que nous, on s'habitue à avoir des choses et des choses et des choses. Toujours Ну, plus grandes, мы plus grandes. привыкаем видеть вещи великие, большие масштабы. Alors, vous voyez, c'est pas compliqué. Все просто. Il y a 1000 personnes. Ну, сегодня пара Il y a des тысяч gens qui sont là человек. pour la première fois. Есть люди, которые первый Il y a раз. des gens qui doivent se dire, mais qui c'est ces gens-là? Есть люди, которые думают, блин, что Ben, это такое эти люди? nous, on est des gens qui faisons. Мы просто люди, которые Nous, on делают. rigole pas. Которые делаем. Мы Ну, не напали. смеемся. Ну, У нас напали. нет времени просто Ну, смеяться, ну как сказать, не смеяться, но on grandit à chaque fois. шутить, да. Мы не шутим, мы растем. Et on va le faire avec vous. Мы это делаем с вами. J'ai pas d'autres personnes avec qui de le faire. Я не хочу здесь с кем-то другим, я Il y a хочу с qu'avec вами. vous. Et s'il y a quelqu'un qui a un doute de savoir si on va faire ou pas faire, Если кто-то сомневается, что мы делаем или не делаем, hein, moi, nous, on a l'habitude. ну мы En привыкли. 96, on nous a pris pour des fous quand on В était en Russie. 96 году, когда пришли в Россию, все думали, что Quand мы on a fait un сумасшедшие. millionnaire en dollars, on nous a pris pour des fous. Когда мы создали первый $1 все думали, что мы сумасшедшие. Quand on avait 10 millionnaires en dollars, Когда у нас был $10 les gens миллионер, ils ont dit, mais alors c'est incroyable. люди, да, это невероятно. Mais ce jour-là, Но этот день, j'ai dans la salle, il y avait des в зале, milliers de у меня personnes. будет десятка Est-ce que тысяч vous людей. pensez qu'il y aurait А вы думаете, 50 что millionnaires en dollars? будет $50 миллионер? Ils ont dit, comment? Люди сказали, ну что, De 10 à 50? до 10, до 50, Et pourtant, il y en a eu 50. ну будет Et à 50. 50, on leur a dit, est-ce que vous pensez А qu'on aurait 100? 50, когда будет $50 миллионер, кто думает, а вы думаете, что будет однажды Il n'y a 100? personne qui n'osait pas lever la main. Ну, люди сомневаются, ну не Il знаю, n'y a personne. никто. Et il y en a eu 100, il y en a eu А 150. будет 100, будет Et il y en 150, aura toujours. а будет еще, Est-ce que еще. vous voulez être ces gens un jour? Хотите ли вы быть в команде Grâce эти à люди, cette которые industrie, растет благодаря J'ai этой индустрии? accumulé $1 million. Я накопил 1 миллион евро. Alors, c'est clair que quand tu gagnes 2000, tu peux pas penser à gagner 1 million. Понятно, что когда ты зарабатываешь 2000, думают о миллионе. Mais gagne 2000. Ну, подожди, начинай через Après, 2. tu vas te rendre compte que 1000, c'est rien. А потом ты будешь понимать, что 1000 это пока ничего. Gagne 2000. Ну, зарабатывай 2. Gagne 5000. Давай до 5. Quand tu gagneras 5000, tu t'aperceras que 2000, c'est rien. Когда ты будешь зарабатывать 5, ты будешь понимать, что 2000 это ничего. Gagne 10 000. Зарабатывай Et 10. quand tu gagneras 5000, tu t'aperceras que c'est pas de l'argent. А когда ты будешь зарабатывать 10, ты будешь понимать, что 5000 это не Comme деньги. 1 million, c'est pas de l'argent. Как 1 миллион, это для нас сегодня не деньги. Et le problème, c'est que c'est comme ça. Ну, это так. Mais la vérité, Но правда, elle est ailleurs. это другой. Quand moi, la première fois, on m'a dit que j'aurais pu devenir millionnaire en Когда dollars, первый раз мне сказали, ты мог стать $1 je me suis demandé s'il se foutait de ma gueule. я думаю, что он надо мной издеваешься. Je me dis, il est fou, comme vous êtes en train de dire, il est fou. Он сумасшедший, как может быть кто-то сейчас думает, что он сумасшедший. Mais petit à petit, j'ai fini par y croire. Но потихоньку начинает это верить. Donc quand tu commences à y croire, c'est bizarre, Когда ты начинаешь верить, это странно. mais il se passe quelque chose. Что-то случится. Et nous, on veut qu'il se passe quelque chose dans А notre tête. мы хотим, что что-то случится On с se dit, вашей il fallait головой. travailler dans une autre compagnie. Если вы не хотите, идите работать Il в ne faut другую pas компанию. fréquenter les leaders. Вам не надо общаться с лидером. Il ne faut pas parler avec les leaders. Не надо общаться с лидером. Parce que si vous parlez avec des leaders, Если вы общаетесь с vous ne лидером, pouvez pas vous attendre à un autre discours. вы не можете слушать что-нибудь другое. Alors bien sûr, vous pouvez décider de parler avec des petits sympas distributeurs. Ну, конечно, могут говорить с такими милыми, Même хорошими avec
дистрибьютор. dans des grandes compagnies. Даже с великой Mais компанией. vous voyez, c'est même pas les grandes compagnies qui vont vous aider. Но вы понимаете, даже не великая компания Parce могут que вам même dans les помогать. compagnies où il y a des gens qui gagnent des millions, Даже великая компания, где люди зарабатывают eh миллионы, bien, il y a plein de gens qui sont pas capables de gagner 300 euros, есть люди, которые не способны зарабатывать 300 евро, 500 euros. 500 евро. Donc, c'est même pas ça. Это даже не это. Si vous voulez un jour être dans cette industrie, Если однажды вы хотите быть в этой et vous индустрии, voulez fréquenter des leaders, хотите общаться с топ-лидером, eh bien, vous devez penser comme un leader. вы должны думать, как Si эти ça vous люди. fait peur, Если это вам il ne пугает, peut rien vous arriver. но это ничего страшного не будет с Alors, вами on ne случиться. veut pas vous choquer Мы не хотели вам шокировать, quand vous attendez ce qu'on vous dit. когда вы слушаете, что мы вам On veut говорим. simplement Хотели que просто chaque jour, étape каждый après день, étape, этап за этап, à chaque fois que vous parlerez avec nous, каждый раз, когда et будете с нами j'espère le общаться, plus possible, я надеюсь, как можно час. essayez de devenir rapidement à 1%, à 25%, à 35%. Будь побыстрее 27%, будь побыстрее 35%. Parce qu'on ne peut pas aller dans un webinaire à 1000 personnes. Потому что мы не смог просто говорить все секреты на вебинар 1000 человек. Mais on peut se retrouver avec 30, 40, Но 50 можно personnes, говорить другие вещи с 30 à человек. condition de les identifier. Но мы должны Alors, идентифицировать plus людей. vous grandirez, Больше будет et расти, plus vous recevrez. а больше будет получиться. C'est un petit escalier sympathique, Это tranquille. ступенька, Mais очень grimper симпатик, cet хорошая. escalier. Он поднимается, Parce надо просто qu'après, пойти vous allez дальше. rentrer dans la Krugène. Потому что потом вы будете внутри Et окружения. dans la Krugène, il y a de l'argent. И в окружении есть много денег. Ok. Alors, aujourd'hui, ça a encore été une conférence de plus. Сегодня один дополнительный Ok. конференц. Il y a Gunnar à côté de moi, il y a les leaders. Гуннара il y a- рядом il y со a toute мной, есть l'équipe dans лидер, tous les есть pays, вся vous êtes là chez команда, vous. лидер, которые разные страна, вы у Mais вас у on- себя дома или в офисе. On ne peut pas quitter cette conférence Мы не могут заканчивать эту sans конференцию, vous rappeler qu'il se Ivan. passe quelque chose. вспоминая, что что-то случится. Arcadie est décidé. Аркадий принял Nous, решение, on est décidé. мы приняли Et решение, on ne peut pas nous arrêter. а никто не может нам остановиться. Alors, nous, on veut que vous nous rejoigniez. Мы хотим, что вы с On нами, veut que vous rentrez dans cette Krugène. мы хотим, что вы входите Je внутри veux это que vous окружение. parlez avec votre Krugène. Я хочу, чтобы вы говорили с вашим собственным Allez окружением. voir votre Krugène И идите поговорить. et demandez-leur s'ils veulent faire quelque chose de grand. А спросить их, если они хотят создать что-нибудь Même si vous большое. avez 2 personnes, vous Даже avez если у un вас groupe. есть 2 человека, у вас 2 уже есть personnes, c'est группа. l'environnement. 2 человека это уже окружение. 4 personnes. 4. Mais il est mieux d'avoir un environnement de 4 personnes que 100 personnes que vous ne voyez pas, que vous ne sentez pas. И qui лучше partagent pas ce rêve. иметь сильное окружение 4 человека, чем 100 человек, которые вы не говорите, общаетесь, не контролируете, Alors не vous avez понимаете. 10 distributeurs. У вас есть дистрибьютор, Ok, et il y ait une personne avec vous qui veut partager ce rêve avec vous et grandir avec vous. есть, например, один человек, который хочет расти и делиться этой мечтой с вами. Et après, vous en aurez 2. Потом у вас будет 2. Vous avez 100 У distributeurs. вас будет 100 Il y en дистрибьюторов. a 4, 5, 6, 4, 5, 6, 7, 8 7, 8, qui ont envie de partager ces étapes которые avec vous. хотят делить этот этап с вами. Ok, c'est à partir de ça. À partir de Это, ça. начиная À через partir du это, moment où vous prenez conscience когда вы понимаете, que la somme des distributeurs что сумма это все эти дистрибьюторы, ok, ne fait pas le leader, это не это строит mais лидер, l'environnement, но окружение la строит лидер. Krugène, les gens avec qui vous allez grandir. Окружение строит лидер. Ok, moi j'ai jamais rien fait tout seul. Я никогда ничего не строит один. Philippe n'a jamais rien fait tout seul. Филипп никогда ничего не строит Et один. Arcadie ne fera rien tout И seul. Аркадий не собирается делить что-то Arcadie один. crée son environnement. Аркадий создает свое Nous, окружение. on crée notre environnement. Мы создадим наше Vous окружение. créez votre environnement. Вы строите ваше окружение. Et après, ensemble, on grandira et on А prendra tout все le monde avec вместе, nous. мы берем всеми, будем расти все вместе. Ok, je vous remercie. Спасибо вам Je ne vais большое. pas vous casser la tête ce matin. Я не буду вам ломать мозг сегодня утром. Ok, mais sachez que Но знаете что? on est une équipe, on Мы est là, команда, мы on est здесь. concentré Мы фокус. et quelque chose va arriver. А что-нибудь сейчас случится. Ok, on est qu'au début. Мы только в начале. Aussi bizarre que ça puisse paraître, Очень странно, но Pour мы moi, только в начале. c'est le début. Это начало. Pour moi, je démarre И я только начинаю. et on va faire quelque chose de grand ensemble. А мы все вместе будем создать что-нибудь масштаба. Вот, Гуннара говорит сейчас рядом, что уже тикет почти нет, да? Ну, как хотите, ребят. Вот, Гуннара мне говорит сейчас, мы рядом, что тикет уже почти нет. Но, ребят, место закроют скоро, поэтому, ну, кто хочет, хочет. Вот, вы знаете, что случится. Спасибо тебе большое, Жан-Марк. Merci, Jean-Marc.
Гуннара, может быть, тебе слов на конце этого вебинара, это уже все твоя команда. Спасибо вам большое, спасибо за внимание и терпение. Merci à Franck, merci toi, merci à tous les leaders. Thank you for all the leaders. Thank you China, thank you Tahiti, thank you France. Привет, Эфельной башне, и до скорой встречи в Макао. Гуннара, тебе слов. Огромное спасибо всем участникам нашего вебинара. Это было чудесно. Я не знаю, что можно говорить об этом после этого. Что можно взять телефон только сейчас и звонить людям, которых я знаю, чтобы мои близкие, мои знакомые еще успели, где именно такие фамилии будут принимать участие в построении этого рынка, в сотворении истории международной компании. О чем тут можно говорить, я вообще не понимаю. У меня уже телефон 2 рядом дымятся, потому что я хочу позвонить, успеть своим знакомым точно так же. Еще Франк Марселю надо успеть оформить 1 тикет хотя бы. Всего вам доброго, друзья мои. Я думаю, что у нас с вами сейчас в прямом смысле счет идет на часы, может быть, даже на минуты, потому что мне вчера позвонили из бухгалтерии и сказали, что Гульнар Шавкатовна, тикеты кончаются, и мы вам известим сейчас, когда они закончатся уже совсем. Поэтому я точно так же, как вы, буду сейчас торопиться. Всего вам доброго, друзья мои. До свидания, отличного вам настроения на сегодняшний вечер.